Сегодня мы будем строить корабли, корабль не проще. Из 10 секунд, минуты и 5 минут. У меня будет секундомер. Так, я сразу подготовлю. 2. Старт. 3 секунды. Угу. У нас время нормальненько. Где моя ядерка? Мне нужна моя ядерка. Ядерка. Сейчас, наверное, понимаю, зачем мне ядерка. Не успел, конечно. Ребята, вы это сейчас видели? Я просто оторвал.
зависала, короче, второй корабль за минуту. Сейчас запомните, он крыса. Все, он больше никогда не будет участвовать в моих роликах. Что это? Вот именно мотор и сиденье. Я не буду использовать. Так, чисто по приколу. Сейчас секретка открылась. Я подорвала жестко. Нет. Сейчас загружу скибидиста своего. Я он будет убийцей. И секунду я. Что будет, когда я закрою глаза? Кто-нибудь будет говорить. Кстати, он больше реально не будет участвовать в жизни никогда. Теперь он не будет главным героем. Мы просто, может, будем с ним попешиться. Надо красным заехать, разломать там у них все. Что, я красным. Хочу разломать у них все.
Мы нажали на рычаг, ребят. Вот эта кнопочка лучше не нажимать. Ну все, ребят, надо будет. Раз я строю. I love song. Ладно, ребят, раз мне хоть не понимать, тогда... Ракоцинус, мила мать. Так, только не кстати, сложно тут искать. И, ребята, всем пока-пока-пока. Пока. Проснулся? Мама сказала, что когда в домофон позвонят, за тобой